Заходи, заходи. Устраивайся как дома. Что мое, то твое. Ага, блядь, попался. Мелкий ублюдок. Если бы он помогал платить аренду, мне было бы без разницы. Дерьмо, это выглядит плохо. А, братишка, я так рад тебя видеть. Да, что ж. О, блядь. Дерьмо. Постельку надо было сменить все равно. Что ж, ты хреново живешь, да? Что? Где люксовая хата? Спортивные тачки. Где Барбара с большими титями и Стефани, которая сосет как пылесос? Ты о чем? Ты писал в одноклассниках моей маме. Мне. Все, о чем я слышал, это мистер Большой, мистер Рома. Живет американской мечтой. Спортивные тачки, презервативы, женщины, деньги, пляж. Возможность. Я приехать сюда, единственное большое, что я увидел вместо титик, это тараканы. Точно, у меня самые здоровые тараканы и лучшая грязь. Да пошел ты в жопу, идиот. Война. Это где молодые и тупые обманываются более взрослыми, убивают друг друга. Я был очень молодым, очень злым. Может быть, мне нет прощения? Рома? Рома, блядь! Ты спишь, ты толстый пидор! Да ладно! Подожди-ка, мне надо ехать в такси. А, блядь, вкусно. Ой, блядь! Как будто бы крыса насрала туда. Нико, мне пора идти. Встретишь меня в моем офисе. Все, давай.